Привет всем на канале Bios Studio Saburi. Сегодня я хочу поговорить с вами о том, как животные проявляют свою любовь к нам, людям. Это тема, которая всегда трогает наше сердце и наполняет нас радостью. Животные – наши верные друзья и преданные спутники. Они могут понять наши эмоции и всегда быть рядом в нужный момент. Какими жестами и выражениями они демонстрируют свою любовь? Начнем с кошек. Несмотря на их независимый характер, кошки очень привязываются к своим хозяевам. Они могут мурлыкать, тереться о вас или вашу ногу, либо приходить к вам, когда вы грустите или нуждаетесь в поддержке. Кошки также показывают свою любовь через мяуканье и привыкание к вашему образу жизни. Собаки – настоящие чемпионы в выражении любви. Они всегда рады видеть своих хозяев и не скрывают своих эмоций. Их хвосты метут в такт радости, когда они встречают вас после разлуки. Они могут выражать свою любовь через лицевые выражения, поцелуи и лизание рук. Кроме того, собаки готовы сопереживать и поддерживать вас в трудные моменты. Но не только кошки и собаки могут проявлять свою любовь к людям. Многие другие животные также имеют свои способы выражения любви. Некоторые попугаи могут говорить вам слова «я тебя люблю», а другие домашние животные, такие как кролики и хомяки, могут привыкнуть к вам и искать вашу компанию. Важно помнить, что мы, люди, тоже должны проявлять свою любовь и заботу о наших питомцах. Они нуждаются в нашем внимании, играх и заботе. Помните, что ваши животные любят вас и ценят вашу привязанность. Ваш канал Bios Studio Saburi – прекрасная платформа для историй, связанных с любовью животных к нам, людям. Поделитесь своими историями в комментариях и не забудьте подписаться на наш канал, чтобы не пропустить новые видео о любви животных к нам. Спасибо, что смотрите, и до скорой встречи на канале Bios Studio Saburi.